Родители Reddit, что вы нашли в комнате у своих детей, что вы положили на место и никогда не обсуждали это с ними? Всем привет, ребят, спасибо, что откликнулись на мою просьбу в прошлом ролике. Вы накидали так много комментов и лайков, спасибо вам огромное. Не забывайте подписываться на канал и ставить колокольчик. Ну а пока ты ставишь лайк и пишешь комментарий, я начинаю. Не родитель, но однажды я ночевал с 10 друзьями, и одна подруга действительно хорошо рисовала ужасно реалистичные пенисы. Как будто она владела искусством рисования именно этой части тела. И так, пока все спали, она заставляла мою комнату рисунками пенисов и прятала их повсюду. Днем на следующий день моя мама помогала складывать спальные мешки. И из одного спального мешка вышли все рисунки этих мужских достоинств, которые я нашел в своей комнате и спрятал в спальном мешке. Я планировал засунуть их другу в школе. Моя мама ничего не сказала, убедилась, что сумка пуста, а затем просто свернула их, ничего не говоря, даже не глядя на них. Я тоже ничего не сказал. Воспоминания об этом не дают мне покоя. Когда мне было 10, моему брату было 12, мы останавливались на выходные в доме нашего дедушки далеко за городом. Я нашел кольцо для члена в ванной, и в 10 лет я очевидно понятия не имел, что это такое, поэтому показал его своему брату. Он сказал мне, что это было, и мы выбежали на улицу посреди ночи и выбросили его в лес, потому что запаниковали. К счастью, дедушка никогда не спрашивал о пропавшем. Изменено. Мне всего 20, это произошло примерно в 2010 году. У нас определенно был доступ в интернет, так что, по-видимому, именно так мой брат узнал, что такое кольцо для члена. Мой сын очень талантливый художник. Во время уборки в его комнате мы нашли рисунок, который он сделал как своего рода комикс из 3 частей. Первая часть. Была симпатичная девушка в комбинезоне с лямками через плечо. Вторая часть. Одна из пуговиц ремня расстегнулась и ремень отлетел назад через ее плечо, когда комбинезон начал спадать. Третья часть. Девушка с обнаженной грудью имела выражение смущения на лице. Причина, по которой мы ничего не сказали, заключалась в том, что он был довольно застенчивым 11-летним мальчиком, и мы не хотели, чтобы он перестал рисовать, ставя его в неловкое положение. Я сожалею, что не сфотографировал это, потому что это было действительно впечатляющим произведением искусства для ребенка. Это был 1989 год. Мы с моим парнем занимались кексом в его спальне. Услышав, как открылась дверь гаража, мы оделись так быстро, как только могли, чтобы побежать в гостиную и притвориться, что смотрим телевизор. Только трусиков не нашла, так что я сижу только в джинсах, и я сказала своему парню, чтобы он нашел их, и, честно говоря, мы оба как бы забыли об этом. До того рокового дня, когда его матери доставили новые матрасы и пружины. Она была в его комнате, когда курьеры сняли старые с каркаса кровати. У него прошло это не очень хорошо. Родители провели лекцию, после чего отец отвел его в сторону и дал ему коробку презервативов. Прошло много времени, прежде чем я смогла пойти в их дом, а его мама даже не смотрела на меня. Ни родители, ни спальня, но мы с родителями все время находим карманную вагину моего брата на краю ванны, потому что дебил все время забывает забрать ее в свою комнату. Каждый раз, когда я вижу это, я оборачиваюсь и ухожу, думая, что ее возьмет и отнесет кто-то другой. Однако, к моему ужасу, мои родители оба в отдельных случаях поднимали ее голыми руками, чтобы принести обратно в его комнату, и я видел, как моя мама давила с отвращением в глазах один раз. Я почти уверен, что ни у кого не хватило духу поговорить об этом с моим братом. В прошлом месяце мы с моим парнем переехали в нашу первую общую квартиру. Мы регулярно курим травку, и у нас есть бонг, которым почти не пользуемся. Мои родители всегда помогали мне переехать, и на этот раз они также согласились приехать в Берлин, чтобы помочь нам. Заранее мой парень спрятал все предметы, связанные с травой, в коричневый полиэтиленовый пакет и положил его в корзину для велосипеда, чтобы никто не смотрел туда. После первого дня переезда мои родители уехали, а мы с парнем курили. Таким образом, все предметы от травки, кроме бонга, теперь были спрятаны в другом месте. Когда мои родители вернулись, я понятия не имела, где мой парень спрятал бонг, поэтому, когда моя мама убирала кухню, ставила тарелки и так далее на полке, спросила меня, что в этом коричневом пакете. Я сказала, я не знаю, знай, это не мое, просто положи куда-нибудь. Когда через некоторое время я вернулась на кухню, бонг был красиво поставлен на стол, как будто выставлен на показ. Мы никогда об этом не говорили, и я до сих пор не знаю, знает ли она, что это было. Но она хочет попробовать травку, так что я думаю, ей это понравится. Я не родитель, но учусь в старшей школе. Решила заказать дешевую карманную писечку. Была она пару месяцев и работала хорошо. Я хранила его под диваном, где родители всегда заставляют меня убирать, поэтому я единственная, кто может ее найти. Однажды на выходных ко мне приехал друг. Он знает, что у меня это есть, и кажется, это не волнует его. На следующий день после его отъезда я ухожу в школу. Я прихожу домой и вижу, журнальный столик перемещен, а метла стоит рядом с диваном, и все, о чем я думаю, черт возьми, она ее нашла. Нет, оказывается, я самый счастливый человек на свете, и мой друг взял ее и выбросил в шутку. Он был очень смущен, когда я начала благодарить его за это.
Я был сержантом взвода в военной школе Форт Хуачука, штат Аризона. Когда студенты заканчивали обучение и покидали казармы, унтер-офицеры несли ответственность за проведение инспекции всех комнат. Все, что оставили солдаты, было собрано и утилизировано соответствующим образом. Во время такого осмотра я заметил, что один из шкафов немного отодвинут от стены. Заглянув за него, я заметил небольшой прямоугольный пакет, который я сразу посчитал за тайник с наркотиками. Пакет состоял из 2 кусков поролона, скрепленных лентой армейского зеленого цвета, с пластиковым пакетом, зажатым между ними с открытым отверстием на одном конце. Я уже собрался открыть его, когда понял, что держу импровизированную карманную вагину. Эй, армия действительно учит солдат приспосабливаться и преодолевать разные препятствия. Моя мама нашла мой тайник на журналах, когда я гулял. Я запер их в ящике стола. Она помогала мне начать переезд и упаковывала мою старую комнату, пока я делал что-то другое. Она сказала: «Эй, мы не можем открыть ящик твоего стола». Паника. Я сказал: «Не беспокойся об этом, я позабочусь об этом позже». На следующий день мне звонят. Я нашла запасной ключ, собрала вещи на столе. Вот и все, она больше об этом не говорила и никому не рассказывала. Она аккуратно уложила их под другими вещами, чтобы их никто не заметил, и запечатала коробку. Я спросил ее об этом много лет спустя, и она просто засмеялась и сказала: «Мальчики будут мальчиками». У меня все наоборот. Мы с братом остались одни дома в возрасте 10 и 13 лет, мне было 10 лет. Мы хотели посмотреть фильм, пока родители ходили по магазинам, но мы уже посмотрели все видеокассеты в гостиной. Мы вспомнили, что у мамы и папы были видеокассеты в спальне, и посмотрели их видеокассеты. Одна камера была без рисунка, но на этикетке было написано «Титаник». Это был не Титаник, а домашка моих родителей. С тех пор мы ничего об этом не говорили, даже друг другу. Моя тетя нашла бритву на столе моего двоюродного брата, но ничто на его теле не выглядело побритым. Не нужно быть умным, чтобы знать, где он использует эту бритву. Он сказал, что она никогда не говорила об этом. Это было уже около месяца назад. Не родитель, а ребенок, чей отец вошел в комнату в поисках чего-то. У меня была ужасная депрессия, мне тогда был 21 год. Я употреблял алкоголь в качестве лекарства, и я припрятал кучу бутылочек в своей комнате. Мои родители никогда не заходили в мою комнату, поэтому я не слишком беспокоился об этом. Однажды я пришел домой от моих друзей, и он уже выставил мне все бутылки. Мне сразу стало плохо внутри. Мой отец велел мне подняться наверх и поговорить с ним об этом. И вместо того, чтобы злиться на молодого взрослого ребенка, пьющего, он сказал мне, как ему грустно, что я переживаю что-то в одиночестве. В конце концов, я пошел на реабилитацию и научился жить трезвой жизнью. Я разорвал множество отношений, которые меня тащили к алкоголю. Возможно, меня даже не было бы здесь сегодня, если бы у нас никогда не было этого разговора. Кроме того, я очень ему благодарен. Я был ребенком, но у меня была похожая ситуация. Когда впервые вышли 50 оттенков серого, я купил книгу и оставил ее на своей книжной полке. Мои родители никогда так глубоко не осматривали мою комнату и особо не разбираются в поп-культуре, поэтому я не думал, что может что-то случиться. Думаю, моя мама слышала хотя бы о 50 оттенках. Она не в курсе, чтобы на самом деле понять предпосылку. И увидела, что у меня есть эта книга, поэтому она взяла ее у меня, не спрашивая. Она все еще делает это, просто берет вещи без моего ведома, ненавижу это. Я не заметил, что она исчезла, пока однажды, вероятно, несколько месяцев спустя я искал какие-то документы в ее комнате. Открыл ящик и увидел там свою книгу 50 оттенков с закладкой и всем остальным. Я даже не знал, что делать, как моя мама украла мою книгу. Мне забрать ее обратно? Я вообще хочу ее вернуть. Поэтому я просто закрыл ящик и никогда не упоминал об этом. Она ее так и не вернула. Не родитель, но когда я поступил в институт, мама решила немедленно переделать мою бывшую спальню буквально в течение первой недели проживания в общаге. Мой парень все еще был старшеклассником в моем родном городе, а я была всего в 1,5 часа езды. Поэтому я оставила огромное количество вещей в спальне дома, потому что приезжала домой каждые выходные. Что ж, в тот первый уикенд я пришла домой в свою комнату, полностью выкрашенной, обновленной, и все мои вещи были перемещены. Мама вежливо положила мой вибратор в пластиковый пакет на полку в моем шкафу, но очевидно выбросила бутылку мятной смазки KY, которая у меня была. Она никогда не упоминала об этом, слава богу. Но когда я училась в средней школе, мой двоюродный брат сказал маме, что у меня в комнате спрятаны презервативы. И так она пошла искать их, нашла, застукав меня с ними, рыдала и называла их каучуками. Я до сих пор травмирована и клянусь никогда не делать ничего подобного со своими дочерьми и сыновьями. Мы с мужем познакомились и встречались еще в средней школе. Однажды его мама одолжила машину, потому что у нее не работали тормоза. Она открыла бардачок, чтобы достать ручку, и там была экономичная упаковка презервативов, которую мы всегда покупали. Она подняла этот вопрос после того, как мы поженились, и в шутку спросила: «Как часто вы двое занимались кексом?» Наш ответ: было дешевле покупать оптом. Не родитель, но мама моего парня нашла наш комплект БДСМ.
В 19 лет я жил в маленькой квартире с одной спальней, и моя сестра рассталась со своим мужем и переехала жить со мной вместе со своей маленькой дочкой. В этот момент я был очень занят в туалете, но моя сестра продолжала мягко напоминать мне, что все в порядке, и ей было все равно, гей ли я. У меня был костюм на Хэллоуин, халат палача, черный длинный, но чистый. Не думаю, что мне когда-либо приходилось его надевать. Он был скомкан в шкафу. Однажды я пришел домой, и моя сестра сказала: «Я повесила твое платье». Я сказал: «У меня нет платья». А она сказала: «Я все равно его повесила». Я был ужасно смущен и попытался объяснить, что это костюм, но, честно говоря, он был очень похож на платье. Поймите, это было 30 лет назад, когда ничего из этого не было особенно приятно. Оглядываясь назад, сейчас это кажется просто самой крутой вещью на свете, даже если это действительно был просто костюм. Ей было все равно, и она хотела, чтобы я знал, что она все равно меня любит. Не в ее комнате. Время от времени мы берем телефон девочек, чтобы читать сообщения, смотреть их фотографии и просматривать их социальные сети. Мы хорошо зарабатываем и не хотим, чтобы за ними ухаживали. Просматривая видео моей дочери, я обнаружил, что она сама записала видео о битбоксе. Она действительно хороша, но если она еще не показала нам, она имеет право оставить свой талант при себе. Я надеюсь, что она покажет нам, когда будет готова. Спасибо, что досмотрел ролик до самого конца, не забывай ставить лайк и подписываться на канал, ну и про коммент более 4 слов не забывай. А также предлагаю посмотреть вот эти два ролика. Спасибо за поддержку и до скорых встреч!